Попри нетуристичність Житомира, до нашого міста часто приїжджають гості з інших міст та з-за кордону. Якщо у великих містах доволі поширеною є практика туристичних вказівників, то в нашому місці приїжджі може з легкістю заблукати. Що може служити орієнтиром, і де житомаряни призначили б зустріч з гостем міста, Ми поцікавились в перехожих. Всі в місті знають вулицю Михайлівську, може бути на вулиці Михайлівській, вона дуже популярна. Може бути на площі Корольова, на площі Соборні, може бути це та. места, где знакомы всем людям. Даже не знаю. Площадь Победы, ну, возле танка. Ну, центр, считаете? но а тут на Михайловске. Тут дуже людно, и, и думаю, что на никто не вкрадет, если будет много людей. Я недавно сама здесь живу. Всего лишь, может, пару месяцев. Ну, знаю, что есть в Глобале хорошие места. Или где-нибудь здесь, на площади. Биг Бен. Просто говоришь Биг Бен. Говоришь человеку, что иди к Биг Бену, пусть спрашивают прохожих, и все, мы сейчас находимся как? На Михайловской улице. Вот сюда и идешь. Все. Спрашиваешь, не стесняйся всех прохожих, я жду тебя возле администрации. Не, администрация тяжело, Биг Бен. Просто Биг Бен. Пан Марципан, там обычно встречаются, если какие-то иностранные клиенты. Я просто немножко работала в этой сфере. Вот, неплохое место. Ну, в Рейкарце все останавливаются. Ну, по Михайловской бы, наверное, провела. Вот Лариосика показать, например, интересно. Камень вот этот, Житомир. Ну, пожалуй, не знаю, все, наверное.